Кашель является одной из частых причин, по поводу которых пациенты обращаются к врачу. Поводом к обращению является длительный, частый кашель, иногда мучительный. Но вместе с тем кашель является защитной реакцией организма на различные раздражители. Раздражителями могут быть пыль, домашняя, бытовая, могут быть табачный дым, выхлопные газы, различные аллергены, раздражающие вещества, резкие запахи. Иногда это инородные тела. Учитывая то, что кашлевые рецепторы находятся в слизистых оболочках верхних и нижних дыхательных путей, происходит их раздражение, и импульсы поступают в кору головного мозга, в продолговатый мозг, и возникает кашель, дабы очистить слизистые трахеобронхиального дерева от этих раздражителей. Патологический же кашель возникает в ответ на различные заболевания. И каждому заболеванию свойственны свои характеристики кашля. Так кашель может быть сухой, непродуктивный, может быть продуктивный, с выделением мокроты. Мокрота, в свою очередь, может быть слизистая, слизисто-гнойная, иногда с примесью крови. По времени возникновения кашель бывает утренний, вечерний, может дневной, иногда ночной. По длительности кашель может быть острый. Это тот кашель, который длится до 3 недель. Подострый от 3 до 8 недель. И хронический кашель – это тот кашель, мы называем, когда он длится больше 8 недель. Кашель является не самостоятельным заболеванием, он является симптомом каких-то заболеваний. И чаще всего, конечно, это заболевания органов дыхания, заболевания верхних дыхательных путей и нижних дыхательных путей. Такие заболевания верхних дыхательных путей, как острые и хронические риниты, синуситы, фарингиты, сопровождаются кашлем. Здесь необходимо помнить о так называемом назальном, постназальном затеке, когда слизь образуется в полости носа, стекает по задней стенке глотки и рефлекторно вызывает кашель. Практически все болезни органов дыхания нижних дыхательных путей сопровождаются кашлем. Это острые хронические бронхиты, хроническая обструктивная болезнь легких, бронхиальная астма, бронхоэктатическая болезнь, пневмонии, рак легкого, туберкулез легкого, плевриты. Но не только заболевания органов дыхания сопровождаются кашлем. Кашлем сопровождаются также болезни сердечно-сосудистой системы. Такие заболевания, как артериальная гипертензия, ишемическая болезнь сердца, различные пороки, которые приводят к застойной хронической сердечной недостаточности. Естественно, развивается застой в малом круге кровообращения и возникает кашель. Чаще он ночной. Также кашель может быть при заболеваниях органов пищеварения, таких болезнях, как гастроэзофагорефлюксная болезнь, грыжи диафрагмальные тоже могут сопровождаться кашлем. Очень часто кашель возникает в результате приема различных медикаментов. Например, ингибиторы АПФ, бета-блокаторы – это лекарства, которые используются для лечения артериальной гипертензии. Часто при их приеме возникает кашель. Порошковые формы лекарственных препаратов тоже могут вызывать кашель. Еще раз повторю, что кашель не является самостоятельным заболеванием, а является симптомом каких-то заболеваний. И обязательно нужно обратиться к врачу, врачу-терапевту, пульмонологу, если кашель длится больше 3 недель, если кашель сопровождается с выделением большого количества слизистой либо слизисто-гнойной мокроты. И очень грозное осложнение, если в мокроте появляются прожилки крови, либо примесь в большем количестве. Обязательно нужно сразу же обратиться к врачу. Если кашель резко возникает, острый кашель, и сопровождается болями в грудной клетке, либо одышкой выраженной, тоже необходимо сразу обратиться к врачу. Естественно, врач проведет клиническое обследование, при необходимости назначит лабораторные методы обследования, также функциональные, ту же самую спирометрию. Иногда показано бронхоскопическое обследование и, естественно, рентгенологические методы исследования.
чтобы установить правильный диагноз. А правильный диагноз – это залог правильного лечения и выздоровления пациента.